Мы выставили каминную топку таким образом, как нам нужно. И до тех пор, пока мы не собрали внутреннюю шамотную футыровку, я хотел бы кое-что рассказать, что, на мой взгляд, может быть полезным. Очень часто нам задают вопрос, что лучше, чугун или сталь, стальные топки. Вот я хочу обратить ваше внимание, что стальные топки и чугунные топки – это топки просто разных поколений. И когда мы говорим о каминной топке Хокстер, это каминная топка последнего поколения, которая представляет собой стальной корпус, выполненный из толстой жаропрочной стали, внутреннюю футыровку шамотную, и также защитный зуб, и множество дополнительных функций, о которых мы будем говорить сегодня. Первое, на что хочу обратить внимание. Зачем вообще нужна шамотная футыровка? Она позволяет защитить вот этот вот толстый стальной корпус, точнее корпус, выполненный из толстой стали, от прямого контакта с огнем. При этом, как вы видите, вот мы сегодня на выставке разобрали этот шамот, он абсолютно нормально вынимается, для того, чтобы топку передвинуть. А это о чем говорит? Это говорит о том, что непосредственно детали, которые имеют прямой контакт с огнем, вот эти вот шамотные пластины, весьма толстые, посмотрите какие. В случае, если с ними что-то случится, даже если я сегодня разобью на выставке, мы просто берем одну деталь, заменяем ее, и у вас топка как новая. При этом за счет того, что у нас шамот вытаскивается из Хокстера непосредственно из очага каминной топки, нам не потребуется в случае необходимости ремонта этого очага разбирать всю конструкцию камина. Но это еще не все. Очень часто наши клиенты задают вопрос о том, что же случается вот с этими роликовыми механизмами, на которых держится наша дверца, за счет которых она опускается. Так вот, если у нас что-то происходит с этими механизмами, мы за счет конструкции каминной топки Хокстер также имеем доступ к ним без разборки конструкции камина, который происходит за счет вот этих вот специальных инспекционных лючков, не знаю, видно тут или нет, ну, я думаю, что видно, которые, соответственно, вынимаются, они закреплены здесь на таких болтах-шестигранниках. Мы выкручиваем вот эти болтики и получаем доступ вот к этой части, где у нас находится роликовый механизм и трос с противовесами, и к этой части. Также у нас есть возможность разобрать снизу, то есть вынуть вот эту вот инспекционную пластину, которая отвечает за доступ к патрубку и лепестковому механизму, регулирующему подачу воздуха на горение. Таким образом, каминная топка у нас получается универсальна с точки зрения своей ремонтопригодности и сервисного обслуживания. И это дает вам дополнительную гарантию того, что камин с современной каминной топкой, пусть и в стальном корпусе, что очень многих смущает в сравнении с чугунным корпусом, будет служить вам ровно столько, сколько будет служить ваш дом. Ну, разумеется, при его правильном строительстве.